скапывать, там, где был прилет почти. И как бы голос ребенка был. Я начал откапывать, потому что ну, не бросили, пока пожарные приехали, их вызывали. Милиция приехала, стала, никто никому ничего не помогал. Просто надо было делать быстренько, оказывать помощь. Мусор этот строительный выкидывать, хоть спасти ребенка. Я кричал соседке, Лена, Лена, ну, я не знал, кто там, оно все было засыпанное, конечно получилось так, что потом уже ребята подъехали, какие, не знаю, или пожарники, или кто, начали немножко помогать. Загинула мама девчонки. Прямо соседи, да, с домом, который горел, и у нас снесло крышу полностью. В доме нет окон, сейчас нет отопления нет воды света все отрезали ну потому что ведутся работа. ребенка конечно будет скорее всего травма психологическая после первой психологической травмы будем лечить вторую мы в ЭПО приехали с левого берега Херсонской области убежали оттуда и пришли сюда муж воюет а мы с ребенком дома были Прильот безпосередньо житловою за водівлю, є загиблі. Також постраждала вулиця Ковальська, також є прильоти і по підприємствам бізнесової інфраструктури, я б так казав. Тому ну, сьогодні ночі в заводському району безпосередньо дуже дісталося. Летіло, гуркотіло, дуже страшно було. От перший ми почули тільки, що він пролетів і вибух, другий теж, а третій зовсім рядом, і полетіли стекла, полетіло все.